Здравствуйте, мои дорогие друзья, я Александр Пичуев. Сегодня снова хочу показать еще одно такое баловство, пока у меня нет времени. Я, в принципе, вот так играю на варгане, иногда достает. Это чужой варган, но мне дали поиграться, называется. Потому что мой что-то захворал, называется, его сейчас подпиливают, равняют там и так далее. Изменят, так я уж сниму видео. Сейчас я песенку хочу снять воды и ветра такая. Ну, там очень такое, кто поймет, кто был на улице когда-нибудь после дождя там и так далее, вот тогда поймете люди. Если не были, для вас это вообще чужое, как говорится, и будет казаться что-то ненародное, да. Можете делиться видео, там ставить антилайки, в принципе, мне пофигу, вот. И делиться, как говорится, как всегда, мнением своим под видео. Так, перед этим было видео, там у нас песня мертвеца и так далее, она тоже у меня такая созданная, то есть я просто ее создал так от балды и все, то есть это нормально. Попробуем. Вот так. Всем удачи, успехов. С вами был Александр Пичуев. И делитесь видео, ставьте лайки, антилайки. Всем удачи.